Здравствуйте, друзья! 19.20 на часах, время вечерней Одессы, Одессы в прямом эфире Первого канала региона. Сегодня прекрасный праздник, с которым я хочу всех вас поздравить. Чистый четверг. Поэтому мы решили поговорить о чистом, прекрасном, добром и хорошем. И соответствующие гости у нас в студии. Это представители благотворительного фонда «От сердца к сердцу» Юлия Киселарь и Владимир Арнаут. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрый Здравствуйте. вечер. Действительно, мы сегодня решили не касаться политики, а поговорить о вещах, которые важны, актуальны, о которых не всегда находится время подумать в нашей повседневной жизни. Но действительно такая вот предпасхальная неделя, когда хочется сделать как можно больше хорошего. И, наверное, вы поможете нам сегодня это сделать, потому что мы поговорим о важной теме, о теме благотворительности. И в первую очередь хочется узнать о самом фонде «От сердца к сердцу», как он образовался, сколько ему лет, и с чьей э, легкой руки вообще возникла эта организация? Ну самому фонду вот в этом году исполнится 9 лет, это девятая акция подряд, ежегодно, чаще всего в апреле месяце он происходит. Создался он в 2006 году некий пан Юрик, э, гражданин Польши. По примеру польского… Угу праздника, который проходит один день в Польше, создал вот такой вот благотворительный фонд «Сердце к сердцу». И с того года она только в Польше один день, а у нас 20 дней посвящается. Мы за эти 20 дней делаем мероприятия, которые, <как> с помощью которых мы посвящаем людей в эту акцию. То есть вы приняли эстафету и еще ее расширили? Да, да, можно сказать так, ну как бы пан Юрик, он во главе так и остался, но кроме этого есть региональные представители, как мы, по каждому региону. И мы ну, так, таким образом сплоченно работаем одной большой командой, одной большой, одним большим сердцем. Я хочу напомнить, что мы работаем в прямом эфире. Телефон студии 638-638. Если вы звоните нам из области или по мобильному телефону, то вначале набирайте 0482, задавайте вопросы, если вас интересует тема, о которой мы говорим. Хочется узнать, как лично вы попали в этот фонд, что сподвигло вас на работу в сфере благотворительности? Ну, изначально я был далек от этой акции, хотя э, принимал вообще различные участия не только в Одессе, и в других городах региона в различных акциях. То есть, самых -самых то есть опыт был? Опыт был там по борьбе с курением, э, какие-то то небольшие события, довольно крупные, там, благотворительные уборки, там, парков, э, то есть такие какие-то мероприятия. Вот. До этого, я только заочно слышал об этом фонде, до этого года, и ко мне обратился мой друг, промоутер, который занимается тоже общественной деятельностью, который попросил меня связаться с куратором по Украине, потому что она ищет человека для работы в Одесской области угу. и нужен ответственный, стремящийся чем-то больше. Неравнодушный, наверное, неравнодушный к, да. Неравнодушный, да. Но, к сожалению, специфика моей работы не позволяет мне уделять слишком много времени, особенно в будние дни. А, а работа с фондом это... Круглосуточная. Круглосуточная, да. да. Большое количество встреч, которые обычно происходят в, буднее время, в будние дни, в рабочее время. То есть, и я попросил Юлию mm -hmm. возглавить регион. Но вы работаете как волонтер. Да, я остался работать как волонтер, всячески помогаю в организации, в организационных вопросах, в работе с партнерами, акции, в магазины, в которых мы расставляем скринки для сбора денег. Ну я так понимаю, что волонтерам работы тоже хватает? Да, безусловно. Нет, ну, то есть нет такого понятия выходной или еще что-то, да, то есть ну, Помощь нужна всегда, независимо да, да, от да. праздников и выходных. Но это воодушевляет, то, что мы занимаемся благим делом, что мы собираем деньги для, не просто так, а для кого-то, что это идет на определенную цель, что мы можем помочь, и мы с удовольствием это делаем. Ты как раз хотела спросить, жизнь как-то изменилась после того, как вы стали работать в фонде? Как-то поменялись какие-то ценности, может быть? Конечно, изменилась начали верить в лучшее, потому что, ну, к примеру, до этого года я слышала про эту акцию, но как таково никогда с ней не сталкивалась. Сама акция заключается в том, что собираются деньги для больных деток, и после окончания акции... Каждая область на какую сумму собрала, на такую сумму покупается медицинское оборудование. Либо, ну вот в прошлом году были куплены слуховые аппараты. 35. Есть, в прошлом году была акция, направленная на помощь детям с, с проблемами слуха, слуха. Да, и было куплено 35 слуховых аппаратов, вручены деткам. Очень, знаете, я в этом году общалась с мамой одного из ребенка. и настолько приятно видеть в глазах человека радость и понимать, что не все так плохо. И сами аппараты, чтобы понимали, стоят очень много денег. И не каждый родитель может себе позволить это купить. А благодаря нам, волонтерам, благодаря самой, <coughs> самому благотворительному фонду 35 детей в прошлом году осчастливились и получили. Они теперь могут слышать природу, могут слышать звуки, которые раньше не слышали. То есть действительно, вы изменили жизнь кардинально. Да, конечно. По-другому даже начала смотреть на все. Когда ты знаешь, что ты творишь во благо чего-то. В этом году акция называется Я хочу башиты. Я життя. хочу бачить життя. <клыш> Да. Акция направлена на помощь детям с проблемами зрения. Да, я, пол, вы полностью правы. У нас есть очень. Ну, я, честно говоря, процент не знаю детей, но высокий процент того, что у детей проблемы со зрением. И по окончанию акции будет собрана опять же сумма, подъедет с нашей области областной врач, офтальмолог, и на конференции в Киеве будет предлагать то, что надо нашей области нашим mm -hmm. деткам. Как бы каждый врач отвечает за свою область, и если у нас в нашей области надо одно оборудование, то в другой области может быть другое у оборудование. Всех свои да, у всех свои потребности, и всем покупается то, что именно надо угу. нам, ну, этой области. У нас есть телефонный звонок, пожалуйста, мы вас слушаем, говорите. Здравствуйте. Здравствуйте. Я хотела бы узнать. Немножко больше об этом фонде. Имеет ли он отношение к благотворительной организации Кайтас? О, повторите, пожалуйста, организация? какой, какой организация? Кайтас. Она работает в Молдове и Приднестровье есть отделение. Ну, скорее всего, в Молдове, но в Приднестровье тоже бывают они. Вот эта организация, они помогают людям. И, И в чем вопрос? И еще работает отделение этого фонда от сердца к сердцу. Mm -hmm. Есть ли они в Молдове, есть ли в Приднестровье? Мы поняли вас. Ли они, есть ли отделение в Польше? Спасибо. Да, вот такой вопрос прозвучал. Где э, находится ваше отделение? Работаете ли вы в Польше? В Приднестровье, где вы территориально еще располагаетесь? Нет, это всеукраинский благотворительный фонд Сердца до сердца. Это только по Украине. В Польше uh -huh. есть наподобие так, такой фонд, но он только один день, первое воскресенье января, если я не ошибаюсь, точно сказать не могу вам. В Приднестровье в Молдавии нет, мы не сотрудничаем, у нас есть свой сайт Сердце до сердця на котором можно найти номера телефонов каждого регионального представителя. У нас как таковых штабов офисов нету по городам. У нас есть региональные представители, которые принимают круглосуточно звонки. И вы человек, который круглосуточно, собственно, да, да, да. И занимаетесь ну, да, этим. Да. А, я думаю, что наверняка в Приднестровье должны быть какие-то другие благотворительные фонды. То есть это нужно узнавать, спрашивать у людей, которые этим занимаются. Хочется спросить вас о программе акции, потому что я знаю, что акция это не просто собирание денег, но и целый ряд мероприятий. Я знаю, что в прошлом году, например, проводились и концерты, и флешмобы, различные творческие другие мероприятия. А вот что будет в этом году? Да, в этом году у нас тоже достаточно запланировано много мероприятий. Вот в пятницу мы собираемся сделать флешмоб. С темой в пятницу это завтра? Да, завтра в три часа дня на ланжероне с темой мы хотим, чтобы дети видели жизнь. Это будет фотосессия проведена. Угу. Молодежь будет показывать чувство каждого слова из этой фразы. Вот. Кроме этого в, во вторник у нас будет флешмоб танцевальный. В среду у нас флешмоб мы будем выкладывать на путемкинской лестнице сердце из людей с красными шариками. Финальный концерт у нас состоится в конец акции 26 числа. То есть нужно сказать, что акция будет проходить до 27 апреля, поэтому да. кто хочет принять в ней участие, еще есть масса времени. Да, да, конечно. Мы рады каждому новому прибывшему волонтеру. Мы большая семья, которая всегда рады принять кого-то в свои ряды. Как можно стать участником акции и членом организации? Допустим, кто-то захотел стать волонтером, куда обращаться, куда идти? Ну, есть сайт «Сердце до сердца», есть наш одесский сайт. Да, подразделение сайта, конкретно на Одесский регион рассчитаны. Есть группы в в Фейсбуке, в социальных сетях ВКонтакте, где есть все контактные номера, группа, собственно, так и называется. Сердце до сердца, Сердце до сердца, Одесса. Одесса. Вот, там представлены номера, по которым это мой, Юлии, по которым можно позвонить и, соответственно, mm -hmm. на сайте есть, кстати, можно заполнить анкету волонтера, то есть она попадает сразу же, это быстрее намного. Чем звонок, то есть регистрируются все данные, там фамилия, имя, отчество, паспорт все это серьезно. То есть. И а какими образом, качествами нужно обладать, чтобы стать волонтером? Или принимают всех подряд, или все-таки происходит какой-то отбор? Ну, небольшой нужно быть добрым, э, устремленным к чему-то, в первую в то, очередь что ты в прекрасному, да, верить в то, что ты делаешь, что это идет на благо действительно, и стараться, стараться, стараться еще раз стараться, потому что если начать и быстро как-нибудь отойти в тень, то, ну, никто это, в принципе, не заметит, да, то есть особого, но какой-то ребенок может не получить... Э, то, что ему предназначалось, то есть, будь то слуховой аппарат или какое-то медицинское обследование, да, на аппарате, которые будут куплены за собранные деньги. То есть каждый должен понимать, что это ответственность. Ну, в первую очередь, потому что, наверное, люди, которые идут волонтеры, идут не за славой, не за какими-то да, материальными да, благами, да, да, готовы. Это бесплатно совершенно... полностью, ни зарплат, ничего. Это только желание помочь. Еще хотелось бы сказать, что каждый волонтер, он будет ходить вот с такой вот скриничкой, которая будет э, запломбирована вот, вот таким образом. За каждую гривну, которая будет кидаться в скриничку, будет даваться вот такая вот красивый смайлик в виде сердечка. Это наклейка, которую будем клеить на сердца на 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 тело на биологические сердца людей. Вот и надеемся, что финальный день выйдут все люди на наши улицы, и не останется ни одного, ну, пошутим, бессердечного человека. По вашему опыту, действительно, много людей откликается, много неравнодушных людей в Одессе? В прошлые годы да, но произошли некоторые ситуации, что теперь приходится возобновлять. Но ничего, мы стараемся, угу. нас уже много, и мы будем расти заново. Как фонд выбирает направленность помощи? то есть в течение года приходят какие-то заявки какие-то проблемы отбираются с каким образом ну, ну, в, в украине есть э, статистика самый там э, статистика того какие самые болезни распространены там слуховые назрения э, э, сахарный диабет и вот э, каждый год акция выбирает из этой из этой да. статистики да, из да? этой какие статистики? проблемы да. наиболее актуальны? Да, какая на проблема, к примеру, в этом году больше всего mm -hmm. заслуживает внимания? фонд работает только с детьми или с людьми любого возраста? нет, только с детьми, это только для детей создано Давайте напомним еще раз, что акция проходит до 27 апреля, поэтому каждый, кто хочет поучаствовать и сделать действительно доброе и важное дело, имеет возможность и время это сделать. Да, конечно. Никогда не поздно. Начинать творить добрые дела. Да. Спасибо вам большое. Я напомню, что у нас в гостях были представители благотворительного фонда от сердца к сердцу. Юлия Киселарь, региональный представитель фонда и Владимир Арнаут, волонтер.